Ну вот это опять я и опять на кухне. Да-да, сегодня я опять встала в 5:30. Встала в 5:30, помыла голову и вспомнила, что я опять забыла купить фен. Ну почему? Почему я забываю про него постоянно? И вспоминаю только в такие моменты, когда я утром помыла голову, и мне нужно куда-то идти. Почему-то всегда находится то, что мне нужнее, там то трусики, то бусики нужно купить. А фен, да ладно, подождет. Не так часто же я им и пользуюсь. А по сути, был бы, я бы им пользовалась, потому что после фена и голова меньше грязнится. Это и укладка. В общем, надо купить фен.